первого этапа. это будет запетла борьба. Практически у всех пилотов есть и фан -клубы, их фан-клубы. Их сложно найти. Даже мой фан-клуб в можете найти в ВКонтакте. Ребята готовы к старту. Теперь мы ждем судейскую коллегию. Судьи готовы. Маршалы старта готовы. Маршалы трассы готовы. Чалы мы готовы? Да. Пилот критически теряет скорость, либо же выходит за пределы трассы и вообще допускает какие-то действия, которые могут. Чекаем на старт. Пилоты готовы решить, кто займет третье место. Павик Боровицкий лидирует. Только в сварочных в перчатках его можно прикоснуться. И очень большую роль играет качество самой покрышки, потому что именно в условиях перегрева... В сектор отхода, поднимайтесь, поднимайте руки, поднимайтесь! что Так, ми вже тут і біля мене зараз знаходиться і льов на тро. Як тобі враження після того заїзду? Поки що ти перемагаєшся. Ще один заїзд, зараз буде в мене з Олексієм.